Много уделяю внимания кинологии. Действительно, это один из таких серьезных инструментов, который позволяет бороться на серьезном уровне с преступностью. И проходят десятилетия, столетия. И никто другой пока ничего нового не придумал. Это самое надежное. Оружие в борьбе с преступностью. И вот сейчас мы пошли на строительство серьезного кинологического центра. И открытие мы планируем где-то уже ближе к 20-м числам февраля. Нам позволит увеличить количество собак. А это значит отразиться на качестве раскрытия преступлений тяжких, особо тяжких. Собака не может работать на улице сутками. Она работает там, где ей необходимо. Это на блокпостах, это в поездах, при отходе автобусов, международных, международных с целью розыска боеприпасов, оружия, наркотических средств, взрывчатых средств. Это все работа вот этих животных, наших друзей, наших помощников, которые будут оказывать помощь Донецкой полиции. Со временем кинологический центр в Мариуполе, построенный при совместном участии представителей крупнейшего металлургического предприятия Комбинат Ильича, при поддержке местных властей, станет лучшим в Украине. Покажет всему миру, что действительно кинология – это одно из самых главных оружий в борьбе с преступностью.